Мы совместно с руководством ТОЦ Сильвербриз провели крупномасштабные аудиты по безопасности данного объекта для того, чтобы обезопасить возможные риски для бизнеса на данном объекте. После проведения аудита нам были указаны рекомендации. Было создано совместное которая состоит из руководителей арендаторов, охраны, руководства ТОЦ, которые координируют все действия для быстрого реагирования и минимизации каких-либо ущерба, который может быть приведен. То ли это пожар, то ли это техногенные какие-то катастрофы или это связано с терактами. И у нас проводятся каждодневные тренинги с со сотрудниками на регулярной основе, проводятся еженедельные, месячные. Данные с привлечением израильских служб мы, скажем, отправляли группы, которые ездили в Израиль, смотрели на месте, как это все происходит. И вот и начали, это у них первый визит сюда, к нам в страну. Это уже у нас проводилось 4 дня, проводился тренинг, теоретическая часть, практическая часть, отработка в реальной ситуации, как должны ребята действовать. И я думаю, через некоторое период времени, может быть, через месяц, через два, мы планируем провести еще совместное учение вместе с, с нашими службами, то есть пожарными, милицией, службой СБУ.